Привет всем, с вами Лиза и Дина. Сегодня мы снимаем, как варить компот, но не варить его. Ну, поехали. У Лизы сегодня день рождения, угу. и я приня... пода... хочу подарить куклу. Кексик. Ох вот. ты. А упаковка где? А упаковку я не нашла во всех магазинах без упаковки продается. Значит, что это за кекс? Я сейчас вам объясню. Вот такая вот крышка с печенькой. Вот такая вот крышка с печенькой. И вот такой сам кекс. Пахнет, пахнет лимоном. Шоколадом. Лимон... Ла... Ну, лимоном и шоколадом пахнет. Не только шоколадом. Понюхай же. Хотя да, лимоном и шоколадом. У меня кукла выросла на носу у, -у. Прикол? Угу. М -м -м. Вот. Какая у куколка? Давайте оденем ей шляпку. Лицо. Вот. Теперь куколка в шляпке. Будет стоять вот тут. Но не вот тут. Вот тут. И давайте поехали с вами лиза сегодня мы снимаем как варить компот но не варить его и с... кто со мной моя сестра дина привет ну давайте поехали для начала мы приготовили такой вот компот компот из яблока Дай пис... Дай пис, из яблока граната чуть-чуть щепоточку маленькую какао Э, и чуть-чуть лимонной кислоты. Минимум чуть-чуть э, чашки на дне. <свят> Яблоко разрезаем мы на 5 кусочков. Гранада мы тоже кладем чуть-чуть. Я иду. Привет. Привет. Я принесла нам соковыжималку. Ух. Ты. И кастрюлю. Кастрюлю надо убрать. Так, для начала нам понадобится сначала ложка, чтобы выковырить лимон тут. Так. так, вот. Лимон выпал. Его надо положить вот сюда. Для начала берем яблоком. Сейчас, так, у нас есть апельсин, лимон, ложки и гранат, и сгущенка, сахар и какао. Я попробую наш компот, который Дина мне приготовила. Супер класс! Супер класс! Теперь мы берем нож. Я вас разрежу. Теперь берем, режем яблоком. Даем Дине. Только я обычно сначала разрежу вот так. Берем вот так. Я берем, ложим в соковыжималку. И вот так берем, на так кастрюлей выдавливаем. И у нас полезет сок и яблоки. Вот, и вот такие макароны. Эти макароны мы тоже сюда ложим для привкуса. Макароны очень вкусные. Ну и дальше сами поймете. вот так Дине даем. Я Лизина младшая сестра. Мне уже 12, а тебе сколько? 10. Угу. Я тебе на 2 года старше. Хотя мне 8. Угу. На 4 года. <связь> а ну, как будто писи. Ну скажите, согласитесь. <связь> вот угу. так. Вот столько хватит. Яблочек. Давай, дальше. Сами поймете, как все пойдет. Берем. Давливаем. Берем. Выдавливаем. Берем. Выдавливаем. <с rip> Берем. Выдавливаем. У нас получается это такие вот макароны. Покажите, какие. А вот такие. Да. Понимаю, и сок у нас получается. Но... Если лучше вот. Вот так вот. Можно? Нет, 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 нет. вас... Вот. это? А... У, у вас. Как это? Это соковыжималка. У вас в соковыжималке останется шкурка от яблока. Да. Выковыривать то есть сначала не надо, она не выковыривает. Но она выковыривается, но лучше не сразу. Это займет много времени. Теперь берем гранат. И Дина сейчас нам его... вам туда покидает, а я сейчас приду. Берем одно зернышко и кидаем. И берем воду. Вода это самое главное. Без воды никак. Давай только Давай вот так, так да, тяни, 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 моя хорошая. Вот так, вот тут. Вот так, и вот тут вот. Вот столько mm -hmm. хватит. Ложи обратно в пакет. Поехали. Лиза, стой! Мы же забыли лимонную кислоту и какао. Это потом, когда воды нальяться. Нальешь. Mm -mm. Mm -mm. Mm -mm. Вот так. Сейчас принесем трапочку, чтобы все вытереть, да? Угу. Mm -hmm. Так, сейчас пойду за Что вы тут делаете? Мы снимаем видео. Уйди отсюда, дебил. Так, тряпочка правильно вытирать. Это наш брат говорил. Ну да. Он сильно старше нас. Ему уже 32. Да? Mm -hmm. Или сколько ему-то? Mm -hmm. По-моему, меньше. Вот так вытираем. Аккуратненько. Так помыли чуть-чуть пол. Теперь берем. Дина нам насыпет щепотку какао. <сесс> а я возьму лимон и помешаю вкусный лимон. Покупайте всегда лимон в лесельпо. Там лимон вкусный, сладкий. Ну, не совсем сладкий такой. Обычно. Теперь кладем лимон. Берем апельсин. Ой, ложечка. Ничего страшного, мы варить не собираемся. Берем апельсин. И, И также выдавливаем. Вот так. так. И... можно взять чуть-чуть покушать. А когда мы положим сгущенку, сейчас. Давай, бери ложечку. А, вон ложечка И клади чуть-чуть сгущенку. Колика. Ну, давай я положу. Можно я? Так, давай я тебе ее открою, ты можешь пораниться. Я наберу, а ты положишь.